Друзья, всем привет! Меня зовут Жекич, вы на канале Жекич Лайф. Здесь про мотоциклы, просто влоги о жизни, об IT. Собственно, этот ролик мы начинаем с того, что я уже на мотоцикле на своем. Напоминаю, что у меня мотоцикл Honda CB400 SF 97 года. Он у меня практически в хорошем состоянии, да, исключая некоторые моменты по внешке. Технически я его практически полностью доделал. Вот, что еще могу рассказать вам? Давайте немножко познакомимся, потому что в прошлом году я снимал так, немножко не так, как я хотел бы в этом сезоне. Собственно, меня зовут Женя, мне 26 лет. По профессии, как я и сказал, я программист. Вот, люблю мотоциклы. Скоро будет 2 года, 2 сезона, как я катаюсь. Вот сейчас пошел второй, но он пока не полный, потому что права я получил в августе, соответственно. Этот мотоцикл у меня с самого, получается, момента получения категории А. Он меня пока что полностью устраивает. Да, у меня бывают порой заскоки, что вот, хотел бы что-нибудь побыстрее. С другой стороны, я понимаю, что я практически восстановил отличный мотоцикл-легенду, который, в принципе, для моих потребностей его хватает с головой. Вот. Что мне еще вам рассказать? Мой 2025 год начался просто отлично. С 2 очень классных новостей. Во-первых, у меня родилась дочка, ей вот уже 2 месяца. Это просто безумно классное событие. Мы так долго этого ждали с женой. Безумно рад, безумно счастлив. И вторая новость — это то, что мы немножко расширились и решили взять вторую квартиру в ипотеку. Мы решили взять вторую квартиру в ипотеку. Сейчас мы живем в студии, 22 метра всего лишь, впятером. Я, моя жена, дочка и 2 собаки. Вот такая вот у нас большая дружная семья. И мы решили взять сейчас двушку 47 метров, так сказать, немножко расширились. Вот. По поводу мотоциклов и мотосезона, да. Это мой второй выезд за 2025 год, скажем так. Второй мой выезд. Первый мой выезд был буквально вчера. Я забирал мотоцикл с места хранения. Мне покрасили на нем диски, обслужили и так по мелочи. Вот зеркала новые. В остальном, в принципе, я больше ничего не успел сделать. Ну, кстати, улетел мой пропеллер с моей свинки, к сожалению. Двигаюсь я сейчас по новой трассе Тарасовка, да, так называемая. Это платная трасса, но она более-менее спокойная, да, то есть здесь можно спокойно ехать, не боясь всякого рода дураков и так далее, тому подобное, потому что хочется порой просто прокатиться, и неважно, что это платка, да, просто хочется спокойно прохватить, никуда не гоняясь, пообщаться с вами, что-то рассказать интересное, да и в принципе просто полицезреть, да, красоту, которая вокруг меня сейчас промелькает.
что, друзья, по поводу интересных моментов в позапрошлом сезоне, то есть когда я сдал только на права и буквально 1-2 месяца покатался, в конце того сезона я умудрился упасть с мотоцикла. Я постараюсь найти кадры, приложить, если нет, то как бы не обессудьте. Упал я, скажем так, по причине того, что у меня заклинило ручку тормоза. Просто тормоз ушел в клин, вот, и просто колесо заблокировалось, и я упал. Это было очень-то неприятно, если честно. Вот. Было очень неприятно, но как бы ничего не сделаешь с этим, к сожалению. Что случилось, то случилось. Но для меня там было несколько моментов уроком, да, что не надо пережимать. Потому что как бы из-за того, что я пережал, это и спровоцировало полную блокировку колеса. Плюс немножко мокрая поверхность. В общем, там целый букет был. Вот. Но, честно говоря, еще самое обидное, я в тот момент ехал за штанами себе, за защитными, потому что у меня не было защитных штанов с вставками, да, под колени. В общем, у меня очень сильно пострадали колени. То есть, как бы, слава богу, без всяких переломов, без всего, но, скажем так, ушибы были сильные, очень долго восстанавливался. Вот, поэтому не экономьте никогда на защите. Ни в коем случае. Вот. Сейчас мы вот здесь вот аккуратненько развернемся. Усложним себе немножко задачу. Немножко потренируемся. Вот здесь вот развернемся. Напугал, блядь, меня. Вот. Я его видел, но напугал меня он немножко. Вот. Что еще сказать могу? Владеть сивихой, вообще 30-летним мотоциклом, да, многие ведь боятся, потому что мотоцикл старый, со своими болячками, со своими особенностями, с кучей владельцев. Вот честно, у меня очень много владельцев мотоцикла. Я не знаю его точный пробег. Мне кажется, он около 100 тысяч километров. Владельцев я 11-й владелец. Но при этом, если мотоциклом заниматься и делать его, да, то, в принципе, он будет служить, потому что, не зря этот мотоцикл ценится и славится своей надежностью. Конкретно Honda, конкретно эту модель. Вот. То есть я бы не сказал, что здесь что-то прям космически дорого стоило. Да, бывали неприятные моменты, там, вилку перебрать, к примеру. Это не дешевое удовольствие. Сцепление поменять 26 тысяч вместе с работой. Вилку я не помню, сколько было, потому что там было большое ТО, резина, вилка. Кстати, вилку я делал после того, как я упал на нем, потому что она была погнута, как и, собственно, руль. Что-то я немножко в своем районе запутался, мягко говоря. Немножечко я запутался в своем районе. Не туда съехал, по-моему. Ну, сейчас посмотрим, разберемся, думаю.
Так, все, я понял, где мы выезжаем. Я понял. Хорошо, без проблем. Развернемся. И все будет нормально. Кстати, друзья, я с большим удовольствием послушаю ваши мысли по поводу того, что лучше приобрести, да? Старый мотоцикл, новый мотоцикл. Есть ли смысл в 2025 году брать Honda CB400, да, напоминаю, который больше 25 лет уже, ну, конкретно моему варианту имею в виду. Поделитесь своим мнением вообще, в принципе, в комментариях, потому что я такого мнения, что если кошелек позволяет обслуживать такого рода мотоциклы, то почему нет? Другой вопрос — это рациональность. Мне вот просто сам кайф приносит понимание того, осознание, что подо мной техника, которой 30 лет почти, она ездит. И она ездит лучше многих китайцев. И эмоции она приносит больше многих китайцев. Вот, потому что, честно говоря, я противник китайской техники. Правда. Я большой противник китайской техники. Все-таки я пока что не доверяю. Не доверяю. К сожалению. Вот. Но буду рад послушать ваше высказывание по этому поводу. Какая еще техника, да, вот малокубатурная, это же 400 кубиков, 4-цилиндровая. Какая еще техника даст такие эмоции, такой звук еще самое главное? Я не знаю, я имею в виду из новых. Может быть, что-то и появилось интересное. Но у меня реально вот от 400 кубов, да, 55 лошадей. Вот, что она, вот вроде показатели, ну, смешные, да, но она реально может. В общем, друзья, что, для первого выпуска, я считаю, вполне подойдет. Да, я очень давно не общался на камеру, скажем так. Не гневитесь сильно в комментариях. А вас я благодарю за просмотр. Буду рад вашим реакциям, комментариям. Все, естественно, по желанию. Всем желаю хорошего старта мотосезона, чтобы все были здоровы, и чтобы побольше радости, улыбок было на лице. В общем, друзья, спасибо большое за просмотр. С вами был Жакич, и пока-пока.